오늘 4장 설교 제목부터 한번 같이 읽어보도록 하겠습니다. 앞에 보시고요. 설교 제목. Вместе читайте на хангукском языке. 3, 4. 시작. 자신의 뜻대로 나라를 주시는 하나님. Господь владычествует над миром человечества и дает свою страну в управление другим. 네, 오늘 설교 제목은요. 하나님께서 하나님 마음에 따라서 나라를 사람에게 주신다는 겁니다. Тема сегодня такая. Господь владычествует, и Он по своему усмотрению, по своей воле дает кому-то управлять этой страной. 지금 다니엘서는 바벨론의 왕 느부갓네살이 계속해서 등장하고 있습니다. Вот в главе Даниила мы все время видим, что царь Навуходоносор управляет страной. Он царь. 근데 다니엘서는 말하기를 느부갓네살이 왕이 된 것도 하나님께서 나라를 느부갓네살 왕에게 주셨기 때문에 왕이 됐다고 가르쳐주고 И 있습니다. смысл такой, что несмотря на то, что этот царь могущественный и очень сильный, но и он правит не сам. Ему эту страну дал Господь Бог. 우리 다니엘서 1장부터 간략하게 그림만 다시 보면서 넘어갈까요? Давайте повторим то, что было до этого. 1장에서는 다니엘과 친구들이 바벨론으로 포로로 잡혀온 이야기로 В 시작했습니다. первой главе говорилось о том, что Даниил со своими друзьями попал в рабство в Вавилон. 다니엘은 하나님을 믿는 믿음을 지키기 위해서 아무 음식이나 먹지 않았습니다. И Даниил сказал так, что так он верующий человек, он не будет кушать с царского стола любую пищу. 그리고 하나님께서는 특별히 다니엘에게 꿈과 이상, 환상을 이해할 수 있는 지혜를 주셨습니다. И Господь дал Даниилу, наделил таким талантом, что он истолковывал сны и всякие видения. 2장에서는요, 무슨 그림이죠? Во второй главе что было? 느부갓네살 왕이 꿈을 꿨습니다. Царь Навуходоносор увидел сон. 근데 이 꿈이 가르쳐주는 하나님이 가르쳐주는 뜻은 무엇이었습니까? И какой был смысл этого сна? Сон, смысл. 느부갓네살 왕이 저기 제 머리 부분 금으로 만든 아주 훌륭한 나라이다 이렇게 가르쳐줬죠. Был такой смысл. Голова золотая. Это и есть царство Навуходоносора. 그렇지만 몸 전체가 갈수록 더 안 좋은 재료로 돼 있는 걸 보니까 나라가 점점점 안 좋은 나라가 된다는 걸 И 가르쳐줍니다. все ниже и ниже. Изготовлено это было из более других металлов, все более таких не очень хороших. И в конце уже было совсем разрозненное государство. 그리고 ма지막에는 큰 돌이 이 동상을 넘어뜨려서 다 부서진다고 했습니다. И в конце этого сна было так, что камень попал в ноги этого истукана, и этот истукан развалился, и от него ничего не осталось. 이 큰 돌은 무엇을 가리킨다고 И что 했습니까? такое был этот камень? Помните, этот камень что означало? 이스라엘 Хананимин. 하나님의 나라. Хананимин, Царство Божие, потому что этот камень перевозился потом в гору. 이 세상 나라 가운데 하나님께서 하나님의 나라를 세우실 것이다. 이렇게 То есть 말씀하셨습니다. по всей земле будет только Царство Божие. 그리고 하나님의 나라가 영원할 것이다. 이렇게 И 가르쳐줬습니다. это царство будет заполнено везде. 우리는 믿습니다. 하나님께서 예수님을 통해서 하나님의 나라를 시작하셨다는 것을 믿습니다. И мы верим, что через только Господь Бог дает управлять страной, только по Его воле. 지난 시간 В прошлый раз 생각나십니까? что у нас было? 지난 시간엔 다니엘은 등장하지 않지만 다니엘의 세 친구들이 우상 앞에 절하지 않기 위해서 불 속에 들어간 내용을 보았습니다. В прошлый раз было то, что 3 друга Даниила отказались поклоняться истукану, которого повелел построить царь, да? Они отказались, из-за этого попали куда? В огонь, их казнили там. 우리는 지난 시간에 우리도 다니엘의 친구들과 같이 믿음을 지키는 사람이 되어야겠다고 결심했습니다. И на прошлый раз мы решили с вами, приняли такое решение, что у нас будет точно такая же вера, как у этих 3 друзей Даниила. 어떤 어려운 환경 속에서도 우리는 나는 하나님을 믿는 사람입니다. 용감하게 말할 수 있어야 됩니다. И в любой ситуации, в которой не было бы, мы должны со смелостью твердо говорить, что я верующий человек, и следовать только этому. 때로는 죽음의 위기 속에서도 우리는 믿음을 지켜야 될 때가 있습니다. Даже в таких ситуациях, когда вам угрожает смерть, вы должны быть сильными, стойкими и верными Богу. 우리는 그렇게 할 수 있겠습니까? Мы сможем с вами быть такими? 아멘. 노력하겠다고. 네, 노력하십시오. 그러나 더 중요한 것은 지난 시간에 제가 여기 있는 한 사람에 대한 이야기를 Мы 했습니다. говорили еще о том, что появился какой-то 4-й человек. 때로는 하나님께서 우리를 어려움 가운데 그냥 놔두시는 것 같습니다. Иногда нам кажется, что Бог нас бросил в каких-то 하나님이 сложных 우리를 ситуациях. 떠나 계신 것 И 같습니다. нам кажется, что Бог от нас ушел. 그래서 우린 너무 힘들어할 때가 И 있죠. нам очень тяжело, да, в некоторых 그렇지만 случаях. 지난 설교 시간에 우리에게 가르쳐주는 것은 하나님은 우리가 가장 어려운 그 순간에
함께 계시다는 사실입니다. Но в прошлый раз мы поняли то, что в самые тяжелые ситуации Господь всегда с нами. 네, 이사야서 43장에 보면 이런 말씀이 있습니다. В Исаии 40 главе там есть такие слова. 너가 물 가운데로 갈 때 내가 함께 할 것이다. Если ты попадаешь в воду, там, то я тоже с тобой. 너가 불 가운데 있을지라도 내가 함께 있을 Если 것이다. ты в огне, то я тоже с тобой. 하나님께서는 그 말씀대로 다니엘의 세 친구들에게 그 증거를 보여주셨습니다. Как Господь сказал, так Он и сделал. Он здесь показал эти слова. 우리가 용기를 낼 수 있는 이유는 하나님이 나와 함께 계시다고 믿기 때문에 그렇습니다. Мы можем с вами проявлять смелость только если мы с вами, будучи уверенными, что Господь всегда с нами. 네. 내가 믿음을 잘 지켜야 하나님이 같이 해주겠다는 뜻이 아닙니다. Это не так, что если я буду сохранять свою веру, то Господь будет со мной. Это не так. 하나님께서 먼저 나와 함께 해주겠다라고 말씀하시기 때문에 내가 믿음을 지킬 수 있는 것입니다. Господь уже давно заранее сказал, что во всех трудных ситуациях Он всегда будет с вами. Вы в это верите, и поэтому вы смело говорите об 네, этом. 오늘 다니엘서 4장은요 느부갓네살 왕이 또 다시 꿈을 꿉니다. А в 4 главе опять царю Навуходоносору снится сон. 2장에서도 말했지만 왕이 꿈을 꾸는 것은 그 나라 역사와 그 나라를 어떻게 움직여야 될지에 대한 아주 중요한 뜻을 가르쳐주는 꿈이라고 했습니다. В те времена, если царю приснился какой-то сон, то он имел огромное значение. То есть от этого сна изменится вся история государства. 이번에 꿈 내용을 보니까 한 가운데 큰 나무가 서 있는 나무를 В этом 보았습니다. сне царь видел такой сон. Огромное дерево до неба. 근데 이 나무가 얼마나 컸던지 계속해서 자라서 그 나무의 꼭대기가 하늘까지 닿을 정도였습니다. И это дерево росло, и эти ветки даже упирались в небо. 그래서 멀리서도 이 나무가 다 보일 정도였습니다. И это дерево было видно от всех краев земли. Такое 그리고 большое было. 이 나무에 열매들이 아주 많이 맺혔습니다. И было очень много плодов на этом дереве. 그래서 사람들도 짐승들도 이 열매를 통해서 많이 먹게 됩니다. И все питались плодами этого дерева, и люди, и животные. 짐승들도 이 나무 그늘에서 쉬기 위해서 짐승들이 몰려옵니다. И животные постоянно были под этим деревом, так как они прятались в тени. 하늘을 나는 새도 이 나무 가지에 둥지 집을 만들고 이곳에서 쉽니다. А птицы гнездились в этом дереве. 이 꿈을 보니까 이거 뭔가 아주 중요한 꿈이라는 걸 왕이 느꼈던 것 같아요. И царь, когда увидел этот сон, он понял, что это очень важный какой-то сон. 그런데 하늘에서부터 한 천사가 내려옵니다. Но вдруг какой-то святый пришел с неба 그래서 말하기를 이 나무를 잘라버려라. и приказал: срубите это дерево. 잘라버리면 어떻게 되겠어요? Если срубишь это дерево, что будет? 네, 여기서 많이 도움을 받던 사람들, 짐승들, 새들이 다 흩어지겠죠. То есть все, кто питались от этого дерева, кто в тени прятался, получается, что все они будут, не будут больше питаться. 근데 천사가 말하길 여기 뿌리 있는 데까지 자르지만 요 뿌리 있는 부분은 버리지 마라. 없애버리지 Но 마라. он приказал так, чтобы корни не срубать, корни оставить. 아직 소망이 있다는 것을 가르쳐 주는 것 То 같아요. есть есть какая-то надежда, да, 그리고 оставить 이 это 뿌리를 дерево. 이렇게 동동 쇠로 다 묶어서 이것을 숲속에 던져버려라. И надо было как бы этот корень обмотать железными ветками. 그 뿌리 부분이 이제 숲속에 짐승들과 같이 그냥 뒹구르게 같이 있게 됩니다. И этот корень, как бы, да, там пень оставшийся, надо было, чтобы он жил как бы вместе с животными, которые остались. 그리고 말하기를 이것이 7년 동안 계속될 것이다. И это должно было быть 7 времен. 그리고 이 7년이 지난 다음에 하나님께서 나라를 다스린다는 것을 알게 될 것이다. И через эти 7 времен, когда они пройдут, снова что-то вернется. 그리고 하나님께서 자신의 뜻대로 그 나라를 주신다는 것을 알게 될 것이라는 것을 И 가르쳐 줍니다. через этот сон говорилось, что когда Господь скажет, когда Он прикажет, то это царство снова вернется. 네, 한번 여러분들 다니엘서 4장 피셨죠? 4장 17절, 러시아어로는 14절 되겠습니다. 17절 같은 거. 14 глава, 14 стих, откройте, 4 глава, 14 стих. 그 꿈속에서 천사가 하는 말입니다. 마지막 말. Последние слова. 이 일은 감시자들이 명령한 것이요 거룩한 이들이 선언한 것이다. 이는 지극히 높으신 하나님께서 인간의 나라를 다스리시며 그가 원하는 사람에게 그 나라를 주시며 가장 낮은 사람을 그 위에 세우는 것을 모든 사람들로 알게 하려는 것이었다. 한번 러시아로 읽어주세요.
Повелением бодрствующих это определено, и по приговору святых назначено, дабы знали живущие, что Всевышний владычествует над царством человеческим и дает его кому хочет, и поставляет над ним уничиженного между людьми. 왕이 이 꿈을 꾸고 나서 또 다시 막 고민이 생기기 시작했습니다. Он, когда увидел этот сон, царь, он стал тревожиться. 뭔가 꿈 내용이 좋은 것 같으면서도 이 나무가 잘린 걸 보니까 뭔가 아주 또 나쁜 분위기가 있는 것 같아요. Ему показалось, вот, конечно, хороший сон, дерево большое, да все хорошо, но почему-то это дерево срубается, значит, будет что-то опять не то. 그래서 예전처럼 처음 꿈을 꿨을 때처럼 바벨론에 있는 또 똑똑한 사람들, 지혜 있는 사람들, 꿈을 잘 해석하는 사람들 다 불러 모았습니다. Так же, как после первого сна, он опять вызывает всех мудрецов своего царства и как бы призывает их, чтобы они разгадали этот сон. 이번에는 꿈을 다 설명해주고 이게 무슨 뜻인지 나에게 설명해주라라고 왕이 명령했습니다. А в этот раз он уже рассказал свой сон и говорит, вот такой-то у меня был сон, ну-ка истолкуйте мне его. 근데 사람들이 그 뜻을 해석을 알았을까요? 말해줬을까요? И как бы там написано, все 네. разгадали этот сон, мудрецы? 네, 아무도 알지 못했습니다. Никто не смог разгадать этот сон. 그 다음 왕이 어떻게 И 했습니까? что он сделал тогда, царь? 고민이 계속돼서 Он был 아하, очень тревожен. 다니엘을 불러와. говорит, позовите Даниила. 그리고 다니엘이 왔습니다. Даниил пришел и 다니엘은 그 꿈을 해석했을까요? он истолковал этот сон? 네, 해석을 Да, 했습니다. он истолковал. 다니엘은 어떻게 다른 사람들은 다 해석 못하는데 왜 다니엘만 해석할 수 Как вы 있었을까요? думаете, почему именно Даниил разгадал, а никто другой? 도와주실 수 있게. 네. Потому что Господь помог. 다니엘서는 지금 그거를 설명해 주고 있어요. 1장에서 보니까 하나님이 다니엘에게만 꿈을 해석할 수 있는 지혜, 특별한 지혜를 주셨다고 В 말해줬거든요. первой главе, помните, и Даниилу Господь дал именно такой как бы талант, да, способность разгадывать сны. 아하, 역시 하나님이 지혜를 주니까 꿈을 해석할 수 있게 됐구나. 우리는 다 알고 있어요. И как бы, да, так как он умеет растолковывать сны, значит, он и этот сон разгадает. 다니엘서는 지금 그것을 강조하고 있습니다. Именно подчеркивается, что Даниил именно это мог делать. 하나님이 지혜를 주시면 꿈을 해석할 수 있다. И если так мудрость дана от Бога, то он сможет 더 истолковать сон. 중요한 건 지혜를 주시는 분은 하나님이시다. И тот, кто дает мудрость, это и есть сам Господь Бог. 네, 하나님께서는 오늘날 우리에게도 지혜를 주십니다. И сейчас Господь каждому из нас дает мудрость. 어떤 사람들은 내가 열심히 공부하고 내가 열심히 노력했기 때문에 지혜를 얻었다고 생각을 합니다. Некоторые думают так, что если я буду много-много учиться, окончу там много заведений, я стану умным и мудрым. 그렇죠, 맞죠? 다른 사람 놀 때 나는 그래도 공부를 했습니다. Правильно? Другие же как бы игрались, да, ну как бы отдыхали, ничего не делали, я учился. 나도 놀러 Правильно? 가고 싶었지만 꾹 참고 열심히 공부해서 시험을 봤기 Я тоже 때문에 хотела 더 отдыхать, 지혜로워졌습니다. там развлекаться, но я, несмотря на это, все-таки учился. Правильно же, да? 내가 더 좋은 회사를 들어가는 것도 어떤 사람들은 생각하기를 이거는 역시 내가 노력했기 때문에 더 좋은 회사를 들어간 것이라고 자연스럽게 И когда я 생각합니다. нахожу себе хорошую работу, это потому что я очень постарался и нашел себе хорошую работу. 하지만 성경은 분명히 말하기를 모든 지혜는 하나님이 주시는 것이다 라고 말씀하십니다. Но в Библии ясно написано, что мудрость, ум дает только Господь Бог. 우리는 여전히 내가 내 마음대로 내 인생을 움직일 수 있다고 생각을 합니다. Мы по-прежнему думаем, что всю нашу жизнь мы можем сами изменить, сами себе выбираем. 하지만 때때로 아, 내 인생을 내가 조종하는 게 아니구나라고 느낄 때가 있습니다. Но иногда нам кажется, здесь это уже не я, это Господь Бог совершил. 아, 내 인생이 내가 계획한 대로 되지 않을 때가 있구나라는 걸 느낄 때가 있습니다. Иногда нам кажется, оказывается, не все происходит по моему желанию, по моему плану. Бывает, что все меняется. 자, 한번 물어보겠습니다. 여러분들 언제 그런 느낌을 받으세요? Вот у каждого из вас, например. 내 인생이 내 마음대로 안 되는구나 이걸 언제 가장 느껴보신 것 같으세요? Когда вот у вас, у каждого в опыте своем было, что оказывается не я, не все по моему плану, планы поменялись. 계획대로 안 돼. 네? 계획대로. 계획대로 안 될 때 예를 들면 게임 같은. 게임 게임에서 이기고 싶은데 이기고 싶다. 월사는 지금 다른 방향 딱 가면. Ничего, например, когда играет в игры, она все время хочет победить, но получается не по ее, оказывается, она не побеждает. 선교사님 아까 애기 키울 때, 아이들 키울 때. Когда детей воспитываешь, и они не делают так, как хочется, и оказывается, не все получается по-своему, да? 여러분들도 동의하세요?
아이들 키울 때 У вас, наверное, у каждого, да, есть такое, когда кто воспитывал детей? 나는 내 자녀가 이런 모습으로 크기를 바랬는데 Я хотела, чтобы увидеть, чтобы он таким был. 그래서 내가 이렇게 노력했는데 내 마음대로 안 되는 Я 거야. так старался, но пошло не по-моему. Не как я хотела. 또 언제 Еще 그런 когда 느낌을 бывают 받으세요? какие-то... 아플 때 когда 그렇죠. болеешь. Да. 나는 건강하다고 생각하고 지금까지 잘 왔는데 네, 나도 сегодня 모르게 ничего не болело. 왜 몸이 왜 이러지? Не болел. Вдруг я заболел. Почему? 의사 вдруг? 선생님한테 가서 의사 선생님 여기가 자꾸 아파요. 왜 그러죠? 물어봐. Почему? Я спрашиваю у врача, почему у меня вдруг здесь вот болит постоянно? 근데 의사 선생님들 사실은 잘 몰라요. Ой, ну я тоже не знаю, отвечает врач. 알아요? 네, 하나님이 알아요. Господь знает. 우리 조야 씨가 이번 주에 쓰러졌다는 얘기를 듣고 깜짝 놀랐어요. И когда Зоя попала в больницу, вдруг, да, вот так тоже очень все удивились, 그렇죠. испугались. 우리가 아침에 출근하면서 나 오늘 한 몇 시쯤에 쓰러질 거야 계획하고 가진 않습니다. У него не было такое, да, сегодня я пойду на работу, и вот в такое-то время мне будет плохо, и я попаду в больницу. У него же такого не было плана. 나이가 더 들수록 그런 거 더 느끼시죠. 아, 몸이 내 마음대로 안 된다. И 이런 чем 거. больше у вас возраста, тем больше понимаете, что, оказывается, тело живет не по моему желанию, да? 오늘 특별히 4장에서 하나님께서는 우리에게 그것을 가르쳐 주시고 И в 4 главе Господь именно нам это дает, хочет, чтобы мы знали. 우리의 인생이 우리의 뜻대로 되는 것이 아니다. Наша жизнь идет не по нашей воле. 하나님께서 하나님의 나라를 하나님이 원하는 사람에게 주신다. Господь дает свою страну человеческую в руки того человека, которого Он захочет. 하나님께서 지혜를 주시고자 하는 사람에게 지혜를 주시는 것이다. Мудрость дает именно тому человеку, которого Он изберет. 하나님께서 건강을 주시겠다고 하는 사람에게 주시는 겁니다. И здоровье Он дает только тем, кому Он дает здоровье. 기본적으로 우리 다 건강하잖아요. Но вообще-то мы все здоровы с вами, 그래서 правильно? В 우리는 общем. 이 건강이 선물이라는 생각을 안 합니다. Но мы никогда не думаем о том, что хорошее здоровье – это есть Божий подарок. 그냥 본래 나의 것이라고 생각을 할 И мы 때가 каждый раз думаем, ну вообще я здоров просто так сам по себе. 근데 여러분들 하나님께서 여러분들의 건강을 선물로 주신 겁니다. Но вы должны знать, что хорошее здоровье вам дает Господь Бог как подарок. 이번 주에도 사모님하고 같이 기독병원하고 전남대 병원을 다녀왔습니다. И в этой неделе самим с пастором тоже ездили в 2 больницы. 광주에서 가장 큰 병원인데 Самые большие 2 больницы. 거기 가면은 환자가 너무 많아요. Там 환자가. очень много больных. 사람들이 너무 많은데 다 아파서 온 Очень много. 사람들. И все, конечно, пришли по своей каких-то болезням. 정말 да? 병원에 있다 보면 이 세상에 아픈 사람이 왜 이렇게 많지? И когда заходишь в больницу, думаешь, почему так много больных в этом мире? 우리가 지금 이 자리에 앉아 있는 것도 하나님의 선물인 것을 믿으시기 바랍니다. И то, что те, которые вы сидите здесь, вы знаете, что вы здоровье вам дано по Божьему подарку. 네, 한번 여러분들 한국어로 27절이고요. 러시아어로는 24절이 되겠죠. 24 стих. 다니엘이 그 꿈을 해석해 주면서 마지막 한 말을 한번 같이 읽어보도록 하겠습니다. 27절에 다니엘이 꿈을 해석해 주면서 이렇게 말합니다. 그러므로 왕이시여 저의 충고를 받아들이십시오. 죄악을 버리고 옳은 일을 하십시오. 가난한 백성을 불쌍히 여기고 악한 길에서 벗어나십시오. 그렇게 하면 혹시 왕의 영화가 계속 이어질 수 있을지 모릅니다. Даниил истолковывает этот сон и говорит, почему этот сон был дан. И он дает такой совет. «Посему, царь, да будет благоугоден тебе совет мой. Искупи грехи твои правдою и беззакония твои милосердием к бедным. Вот чем может продлиться мир твой». 다니엘은 왕에게 이 꿈이 무슨 의미인지를 다 설명해 주었습니다. То есть Даниил не просто истолковал сон, он даже сказал, как надо жить дальше, да, чтобы он избежал этого, да? 이 나무 자체가 느부갓네살 왕이라고 했습니다. Он сказал, что вот это вот все есть царство Навуходоносора, это дерево. 지금 왕의 영광이 하늘을 닿을 듯 높이 있습니다. То есть роль Навуходоносора такая, он настолько могущественный, что он даже до небес сейчас 그리고 많은 사람들의 왕의 통치 아래에 있습니다. И много человек находится под властью царя этого Навуходоносора. 그렇지만 하나님이 때가 됐을 때 왕을 잘라버릴 것입니다. Но если Господь захочет и придет время, то это дерево будет срублено. 그리고 이 나무를 잘라버리고 남은 그 구루터기, 그 남은 부분은 하나님께서 여전히 살려주실 것입니다. И когда придет время, останется от этого дерева только пенек, и этот пенек будет охранять Господь до определенного времени, 7 времен. 그리고 그 기간 7년이 차고 났을 때 왕은 정말 나라를 다스리시는 분이 내가 아니라
하나님이라는 것을 깨닫게 될 것입니다. 이렇게 말해줬습니다. И через 7 времен этот царь поймет, что, оказывается, я не сам по себе господствую над миром, оказывается, Бог мне дал господство над этой страной. Тогда, когда он поймет, его царство будет возвращено. 이것을 다 해석해주고 나서 다니엘은 왕에게 이제 아주 중요한 충고를 합니다. И вот сам Даниил объясняет ему этот сон, и советует, и говорит, что будет, и как надо жить дальше. 아마 이때도 다니엘은 여전히 좀 젊은 사람이었을 것입니다. И Даниил в то время, он был очень молодым. 기간을 정확히 알 수 없기 때문에 만약에 길게 잡는다면 다니엘이 처음 포로로 잡혀오고 나서 한 20년 정도 지났을 수 있습니다. Может быть, это было через 20 лет после того, как Даниил попал в рабство. 그러나 다니엘은 여전히 그 왕 앞에서 용감하게 담대하게 말을 합니다. Но прошло 20 лет, но все равно Даниил, когда представал пред царем, он всегда 27절에 뭐라고 했습니까? смело говорил. 27절에 И что он говорил? 죄악을 버리고 옳은 일을 하십시오. Что он сказал ему? Беззакония твои, значит, искупи грехи твои, правду и беззакония твои. 그 무서운 왕 앞에서 이렇게 바른 말을 하기가 쉽지 않죠. Перед таким страшным царем он говорил ему: искупи свои грехи, правду и беззаконие твои, милосердие. 가난한 백성을 불쌍히 여기고 도와줘야 됩니다. Говорил: беззаконие твоим милосердием к бедным, будь милосердным к бедным. 그러면 하나님께서 혹시 왕에게 은혜를, 자비를 베풀어 줄지도 모릅니다. И вот он говорит: вот чем может продлиться мир твой. Может, он так говорит, не продлится, а может продлиться мир твой. 그렇게 하고 그런 일이 있고 나서 29절에 보니까 여러분들 25절에 보면 26절이 되겠죠. 네. 예, 12개월, 12달이 В 지났습니다. 26 стихе написано: прошло 12 месяцев. 이 느부갓네살 왕은 다니엘의 그 충고를 듣고 다니엘의 말대로 했을까요? Так вот, смотрите, царь услышал слова Даниила, и он жил, как ему велел Даниил, или нет? Как вы думаете, он был таким? Он жил 일단 правдой или нет? 느부갓네살 왕은 다니엘이 해석해 준 거에 대해서는 그대로 받아들인 것 같아요. 역시 너는 Да. Когда Даниил 지혜로워. объяснял ему сон, он говорил: да, да, да. Он ему как понял, 그리고 да, 어쩌면 сон? 그 충고의 말도 잘 귀담아 들었을 거예요. И как вы думаете, он хорошо понял, да, все, что ему сказал Даниил? 그리고 어쩌면 나름대로 착한 일을 하려고 노력했는지도 모르겠어요. И, наверное, он стал делать добрые дела, он жил правдою, да, и милосердием к бедным. Может быть, он так и жил. 근데 29절에 1년이 지나고 나서 어떤 일이 일어나는지를 다시 한번 Но 설명합니다. по прошествии 12 месяцев, что случилось, написано? 그림에 보니까 바벨론 왕이 왕궁의 그 지붕을 거닐고 있습니다. И что он сказал? Он проходил по своим царским чертогам в Вавилоне. Вот он так проходил по своему царству. 왕궁의 지붕 옥상을 걷는다는 것은 이 바벨론 도시가 한눈에 싹 보인다는 뜻이죠. И когда он был как бы на крыше, да, это у него называлось, со своей крыши своего царства, он видел все свое вавилонское государство. 바벨론 왕이 유명한 것 중에 하나, 역사 기록에서 유명한 것 중에 하나는 바벨론 왕은 건축가다, 이런 별명이 있습니다. 건축. Он строитель. В общем, царь Навуходоносор, он был хорошим строителем. 네, 살아있는 동안 엄청 많은 궁들과 건물들을 많이 세웠습니다. За время своего царствования он построил много высоких, огромных зданий каких-то. 지금도 고대 시대, 옛날 시대 아주 훌륭한 건축 중에 하나를 바벨론 왕이, 느부갓네살 왕이 세웠습니다. И сейчас тоже говорят, что самый такой большой строитель всех огромных зданий, это был, один из них, это был именно вот этот царь Навуходоносор. 네, 인터넷으로 찾아보시면 공중정원이라는 게 있어요. 한국말로 하늘 정원 이렇게 번역할 수 있겠죠. 하늘에 있는 정원. 느부갓네살 왕이 만들었습니다. И в общем, в интернете тоже написано про это. 인터넷을 검색해 보시면 그걸 역사적인 자료들을 볼 수 있는데, 느부갓네살 왕이 자기 아내를 위해서 그 아주 멋진 정원을 성처럼 만들었습니다. 정원을. Построил для своей жены, он тоже построил огромное здание, хумуль. 네네, 큰 건물의 정원을 만든 거죠. Большое здание. 하여튼 인터넷으로 보십시오. В интернете 자, найдите, какой был царь Навуходоносор. 그 정도로 느부갓네살 왕은 건축을 굉장히 멋있게 잘하는 Очень много 왕이었어요. он строил всяких зданий. 30절에 보니까 느부갓네살이 그걸 보면서 너무 자랑스러워하는 거예요. И он стал гордиться. 제가 읽어볼까요? В 27 стихе, как он гордится собой. 이 바벨로니아는 위대하지 않은가? 내가 내 힘과 권력으로 세웠지 않는가? 내 영광을 위해서 세운 것이 아닌가?
Царь сказал, это ли не величественный Вавилон, который построил я в дом царства силою моего могущества и славу моего величия. 너무 뿌듯한 거죠. 너무 기분이 좋은 거예요. То есть у него было хорошее настроение, да? 우리들도 그러잖아요. 우리가 뭔가 열심히 노력해서 딱 하나 일을 만들어 놓으면 너무 기분이 좋아서 너무 자랑스러울 때가 있습니다. У нас тоже бывает, да, такое, когда мы что-то сделаем, такое, сами радуемся и сами гордимся собой, да, за то, что мы сделали что-то. 여러분들 언제 가장 기쁘셨습니까? 자랑스러우셨습니까? Когда у вас было такое время, когда вы сами аж гордились собой, ой, как я хорошо сделал. Бывает часто такое? 힘들게 우즈베키스탄에서 비자를 만들어서 한국에 오려고 노력했는데 비자가 딱 주어졌어요. 그러면 Вот вы никак не 너무 могли визу 감사하다, получить, и 기쁘다, раз 이러겠죠. визу получили, да, и приехали с Узбекистана в Корею, и вы такие, о, да, у меня это получилось, да, и вы рады, да? 혹은 여러분들이 열심히 공부해서 대학교에 딱 들어갈 때 야, 내가 해냈다. Или вы, например, 그러겠죠. очень учились и поступили в институт, и вы говорите, о, да, я поступил в институт, да? 또 언제 Еще 기쁠까요? когда вы очень рады за себя, сами за себя. 자녀들이 좋은 대학에 갔을 때, 그렇죠? Да, дети 좋은 ваши 회사에 поступили в 들어갔을 хорошие 때. институты, да? Когда у детей хорошая работа, да? 느부갓네살 왕도 자기가 만든 나라를 보면서 당연히 너무 이 감격한 거예요. И царь Навуходоносор, когда увидит свое царство, он очень, у него такое чувство, да, и очень рад, он гордится своим царством. 그런데 느부갓네살 왕이 잊어버리고 있던 것이 무엇입니까? Но что он забыл, этот царь? Одно забыл. 그것이 내 힘으로 내 영광 위해서 된 게 아니라 하나님이 주셨다는 걸 전혀 생각하고 있지 않습니다. Он забыл о том, что все это дал ему, эту способность, все это дал ему кто? Господь дал. 물론 우리는 느부갓네살 왕이 하나님을 믿었는지 안 믿었는지는 우리가 잘 알지 못합니다. Мы тогда не знаем, царь Навуходоносор верил в Бога или не верил в Бога, мы не знаем. 느부갓네살 왕은 다니엘을 통해서 처음에 꿈을 해석하는 걸 통해서 야 너의 하나님 대단하신 분이다 찬양했었습니다. Было время, помните, когда Навуходоносор говорил Даниилу, ого, твой царь всемогущий. 또 다니엘의 세 친구들이 불 속에서 죽지 않는 걸 보면서 야 이들의 하나님은 진짜 하나님인가 보다 내 손에서 구원할 수 있는 진짜 하나님인가 보다 찬양했습니다. И помните, когда трое не сгорели в пламени, он сказал, оказывается, есть еще более могущественный, чем я, который может вас спасти от моей руки даже, это ваш Господь. 그런데 이 왕이 진짜로 하나님 여호와 하나님을 믿었는지 그렇지 않은지는 우리가 잘 알지 못합니다. Но мы не можем точно знать, все-таки он верил в этого Господа или нет, может он просто говорил. 여기 30절에서 보니까 여전히 바벨론 왕은 내 힘으로 해냈다. 이것이 바로 내 영광이다라고 자랑하고 있습니다. Так как в 27 стихе написано, что это не я ли это все сделал, не я ли такой могущественный, то можно понять, что все-таки он не верил, что все в руках Господа. Все-таки верил в себя. 하나님께서는 이것을 기뻐하지 않으십니다. А Господу это нравится, когда себя хвалит. 그리고 когда 1년 전에 гордится. 꾸었던 그 꿈대로 이 바벨론 왕이 짐승처럼 숲속에 버려지게 됩니다. И что случилось? Как 12 месяцев назад Господь ему обещал через сон, так и получилось. 그 훌륭한 왕이 궁전에 있어야 될 그 왕이 이제는 숲속에 짐승들과 같이 그냥 있게 됩니다. Этот могущественный царь стал как животное. 그 Он стал 꿈에서 обитать с 보았던 것과 животными, 똑같은 일이 일어나고 있습니다. точно так же, как во сне было. 왜 갑자기 이렇게 왕이 Почему он 이런 вдруг 모습이 됐을까요? стал таким, как животное? 이제 어떤 학자들은 성경을 이해하는 Некоторые 학자들 ученые 말하기를 говорят так. 아 정신적으로 좀 이상이 생겨서 정신병이 생겨서 Да, его 짐승들처럼 разум 살았다. ушел от него, и он стал неразумным, да, таким, и стал вот таким вот, как животное. 다른 학자들은 말하기를 아니 그때 당시에 구테타가 일어나서 왕에게 반란하는 사람들이 있어서 왕이 도망쳐 나왔다는 얘기다 이렇게 해석하는 사람들이 있어요. Некоторые говорят, что в то время был заговор против этого царя, и поэтому царю пришлось убежать, сбежать туда, куда-то и жить среди животных. 어쨌든 성경은 말하기를 느부갓네살 왕이 그 멋있는 영광을 다 버리고 짐승처럼 동물처럼 살았다는 것을 Как бы 말합니다. ни объясняли, но факт есть факт. Царю пришлось жить потом, как было сказано во сне, 그리고 그 он жил как животное. 꿈에서 예언된 대로 7년이라는 기간 동안 그렇게 살았습니다. И как было написано, 7 лет он так жил. 네, 여러분들 한번 다시 보십시오. 34절. 러시아어로 31절이죠. 34절 한번. 31 стих. 그리고 그 7년이란 기간이 차고 나서 하늘을 우러러 봤는데 정신이 다시 돌아왔습니다.
По окончании же тех дней я, Навуходоносор, возвел глаза мои к небу, и разум мой возвратился ко мне. 개역개정 성경에는 정신이라는 단어 대신 지혜, 총명이라는 단어가 돌아왔습니다. 이렇게 표현합니다. В некоторых говорится, переводах говорится, что не разум был дан, а мудрость была дана ему. 이 총명, 지혜가 돌아왔다. 누가 주셨다는 얘기죠? Как вы думаете, кто дал ему, вернул разум? Кто ему 네, вернул? 하나님이 주셨다는 얘기죠. Господь. вернул. Правильно. 다니엘에게 지혜를 주셨던 그 하나님께서 느부갓네살 왕의 지혜를 뺏어가셨다가 다시 주시는 것입니다. То есть тот Господь Бог, который дал мудрость Даниилу, он забрал эту мудрость у царя Навуходоносора на некоторое время и потом снова отдал ему. 왜 이런 특별한 일을, 이상한 일을 하시죠? Почему вот так произошло? Странно, да, с этим царем? 네, 질문 다시 말해봐요. Вопросы есть. 뺏었다고는 다시 줘. 네, Почему он отобрал, а потом снова дал? 왜 하나님은 지혜를 뺏어가셨다가 다시 주는 이런 특별한 일을 하실까요? Вот, вот такой вопрос. Почему он забрал эту мудрость, а потом снова дал? За что он это так сделал? 우리에게 뭘 가르쳐 주십니까? 더 특별하게 하려고 애써? 하나님이 힘이 보여주게. 어떤 힘? Какую 어떤 힘이 силу? 있어요? Какую силу? что он всемогущий, что он может дать и может забрать. 아, 네. 지혜를 주는 주시기도 하시고 주시기도 하시고. 가져가시기도 하시고 오늘 설교 제목에서처럼 하나님께서 나라를 주시기도 하시고 느부갓네살 왕은 생각하기를 이건 내가 만든 나라다, 내가 성취한 나라다, 내 영광이다라고 생각을 Как 했어요. вот тема сегодняшней проповеди какая? Господь Бог дает управлять, да, кому-то страной в руки чьи-то. И точно так же, как вот Навуходоносор думал, это мое, это я сделал, да, чтобы он так не думал, он ему дал такой 그러나 знак. 하나님께서는 이것은 너가 한 것이 아니라 내가 지혜를 주고 건강을 줬기 때문에 할 수 있는 것이라는 걸 왕에게 보여주는 것입니다. И Господь Бог показал ему разум, здоровье и царствование даю тебе я, Господь Бог. 우리가 자랑을 하면서 나는 이것도 하고 이것도 할 수 있어. 내 계획은 이거야. 내 꿈은 이거야. 말을 할 수 있습니다. Некоторые, мы можем говорить, у меня вот планы такие, моя мечта такая, я это хочу. 하지만 하나님께서 그 속에 있는 지혜를 가져가시면 바보가 되는 거예요. Но если в этот момент Господь заберет у вас мудрость, вы становитесь безумными. 나이가 드신 분들은 그런 거 느끼시죠? 더 우리가 겸손해지잖아요. 알죠? Мы с возрастом становимся все более скромными, да? 젊을 때는 우리가 막 겁 없이 난 다 할 수 있어 이렇게 생각. I can do. Когда мы молодые, мы говорим, я могу все, да, я могу все сделать, да? А с возрастом, 근데 나이가 들고 아이를 낳고 하면 когда уже 내 ребенок 마음대로 안 появляется, 되는구나. говорите, а оказывается, я не могу жить так, как я хочу. У меня есть ребенок, и уже... 가끔가다 냉장고를 열었는데 거기에 핸드폰이 있을 때 Иногда мы открываем холодильник и видим там свой 내가 сотовый 이상해졌구나. телефон. И думаем, почему мой телефон оказался в холодильнике? 내가 이상해졌구나. Да, я стал мне безумным, что ли, стал. 냄새가 나서 부엌으로 갔더니 냄비가 막 타고 있어. 내가 Вдруг какой-то 이상해졌구나. запах, я пошел на кухню и смотрю, у меня там что-то горит. Ой, что со мной случилось? Почему я такой стал безумный? 우리가 나이가 들면 겸손해져야 됩니다. С возрастом мы с вами становимся более 모든 такие, 것이 내 뜻대로 되는 да, 것이 более 아니라 начинаем понимать. 하나님께서 지혜를 주셔야 이게 가능한 거구나. То есть, что все дает Господь. Господь даст нам возможность, Господь даст нам мудрость, и мы ее. 지금 내가 일을 하는 것도 하나님께서 나에게 건강을 주시니까 내가 일을 할 수 있는 거구나. 우린 이걸 빨리 깨달아야 됩니다. И мы должны понимать, что сейчас мы все имеем возможность зарабатывать, потому что имеем здоровье. Почему? Кто нам дал это здоровье? Господь Бог. Мы должны это понимать. 느부갓네살 왕도 특별한 경험을 하고 나서 7년이 지나고 나서 그것을 깨달았습니다. Навуходоносор царь понял это, что все дает Господь только через 7 лет. 한번 느부갓네살이 한 말을 같이 읽어봅시다. 34절부터 Еще раз 36절. давайте. 31 стиха прочитаем. 우리는 34절 그 끝부분부터 제가 보도록 하겠습니다. 나는 지극히 높으신 하나님 영원히 살아계신 분에게 찬양과 영광을 돌렸다. 하나님의 다스리심은 영원하며 그의 나라는 대대로 이어질 것이다. 34절만요. 31 стих, конец 31 стиха. «И благословил я Всевышнего, восхвалил и прославил Пресносущего, которого владычество вечное, и которого царство в роды и роды». 35절을 계속 읽어보겠습니다. 그는 땅의 백성들을 없는 것 같이 여기시며 하늘의 군대와 땅의 백성들을 뜻대로 다루신다. 어느 누구도 그가 행하시는 일을 막을 수 없으며 어느 누구도 무엇을 행하셨느냐고 물을 수 없다.
32 стих. «И все живущие на земле ничего не значат. По воле своей Он действует как в небесном воинстве, так и у живущих на земле. И нет никого, кто мог бы противиться руке Его и сказать Ему, что ты сделал». 여러분들도 이런 동일한 마음이 있습니까? У вас есть такое в душе? Вы тоже так же понимаете, как здесь написано? 하나님께서 하나님의 뜻대로 모든 것을 움직이신다는 확신이 있습니까? У вас есть уверенность в том, что все на земле происходит только по воле Божьей? Есть такое? 우리가 예수님을 믿는다면 바로 이 믿음이 분명히 있어야 Если 됩니다. вы говорите, что веруете в Бога, то у вас должна быть именно такая вера. Уверенность, что все происходит по воле Божьей. 여러분들에게 일어나는 좋은 일들이 다 하나님 손 안에 있다는 것을 믿으셔야 됩니다. Верьте, что все, что хорошее с вами происходит, это происходит по воле Божьей. 여러분들에게 일어나는 나쁜 일들도 다 하나님의 손 안에 있다는 걸 믿으셔야 됩니다. Все, что плохое с вами происходит, оно тоже происходит только по воле Божьей. 내가 병에 들었다 할지라도, Если вы даже заболели, 내가 사랑하는 가족이 큰 병에 들었다 할지라도, если вся ваша семья заболела какой-то болезнью, 그것이 하나님 손 안에 있다는 것을 это 믿으셔야 тоже 됩니다. все в руках Божьих. 하나님 왜 나에게 이러한 문제가 생겨야 됩니까? 라고 우린 말합니다. Мы говорим, почему, Господь, Ты мне дал такое испытание? 근데 느부갓네살 왕은 35절에서 말하기를 어느 누구도 하나님께 무슨 일을 하는 겁니까? 라고 말할 수 Но в 없다라고 32 стихе в конце 이야기합니다. написано, никто не может противиться руке и сказать Ему, что Ты сделал. 우리는 하나님 앞에 겸손해져야 합니다. Мы должны быть скромными перед Господом. 하나님은 생명과 죽음을 손에 쥐고 계십니다. В руках Божьих находится наша жизнь и наша смерть. 그 안에서 우리 겸손할 수 있겠습니까? И мы можем всю эту жизнь быть скромными перед Богом. 모든 것이 하나님의 뜻대로 되는 것을 믿습니다. 고백할 수 있겠습니다. Вы верите в то, что все в руках Божьих? Вы можете это сказать словами? 우리가 우리 생활에 한번 적용해 볼 수 있기를 바랍니다. Мы желаем вам, чтобы вы увидели это в своей жизни и применили. 아까 말했던 대로 우리의 건강도, 우리의 돈, 우리의 가족, 우리의 재능, 우리의 시간이 다 하나님의 것이라는 것을 기억해야 합니다. Вы помните, что ваше здоровье, ваши деньги, ваше время, ваши дети, все это находится в руках Божьих. 하나님께서 모든 역사의 주관자이심을 여러분들이 고백할 수 있기 바랍니다. Пожалуйста, признайте то, что вся история находится в руках Божьих. 하나님께서는 하나님의 뜻을 반드시 이루어 가십니다. И Господь всегда все делает только по своей воле. 우리는 하나님께서 왜 이런 일을 하는지 다 이해할 수 없습니다. Мы не можем понять все, что делает Господь. 그러나 하나님은 분명한 계획과 목적을 가지고 계십니다. Но мы точно должны знать, что у Бога есть какой-то план. 한번 우리나라의 지금 대한민국의 흐름을 한번 볼까요? 대한민국의 모습을 한번 볼까요? Посмотрите вот на нашу страну, на Корею, на Южную Корею, посмотрите. 우리가 잘 아는 것처럼 작년에 박근혜 대통령이었다가 지금 문재인 대통령으로 갑자기 바뀌었습니다. Вот смотрите, президент, женщина Пак Кын Хе сейчас поменялась на мужчину, да, нового президента, да? 왜 이런 일이 일어나는 거죠? Почему вдруг так получилось? 물론 복잡한 사람의 문제가 있지만 하나님께서 그 일도 손에 쥐고 계시다는 걸 믿으셔야 합니다. И вы должны верить, что все это в руках Божьих. 여러분들 우즈베키스탄에서 베트남에서 캄보디아에서 오셨습니다. Вы пришли из разных стран, да? Камбоджа, Вьетнам, Узбекистан. 특별히 우크라이나 같은 경우는 전쟁이 있어서 다시 돌아가기도 힘들 정도로 지금 Вот, 한국에 например, на Украину даже сейчас вернуться тяжело, потому что там война сейчас. 베트남에도 이야기를 들어보면 너무 불법이 너무 많아서 사는 것 자체가 힘들다는 이야기를 계속 듣습니다. И вьетнамских, очень много нелегалов. И смотришь на них, и видно, что во Вьетнаме тяжело тоже жить. 우즈베키스탄은 어떻습니까? 좋은 이야기보다 안 좋은 이야기가 더 많이 들리는 것 같아요. И по сравнению с хорошими, да, словами об Узбекистане, очень много слышишь нехорошего, да, то, что нет работы. 캄보디아는 지금 В 어떻습니까? Камбодже как? 좋은 일들이 많이 일어나고 Много 있습니까? 안 хорошего, 좋은 일들이 конечно, 많이 но 일어나고 и 있습니다. много плохого, да, тоже. 이 세상이 움직이는 것, 나라가 움직이는 것 다 하나님의 손 안에 있다는 걸 믿으십니까? Сейчас меняется жизнь стран всех, и вся эта жизнь меняется только по воле Божьей. 전쟁이 일어나는 것조차 하나님의 손 안에 있습니다. И войны все тоже в руках Бога. 때로는 우리가 이해할 수 없는 것, 왜 하나님께서 전쟁이 나도록 허락하실까? И мы так думаем, почему Господь разрешает даже войнам, где убивают друг друга? 왜 우리나라에 이렇게 많은 사람들이 직장을 다 잃어버려가지고 먹고 살기가 힘들게 하나님 그냥 놔두실까?
Мы думаем, почему так? Почему в моей стране, где я живу, много очень безработных, им приходится ездить в другую страну за заработком? 정말 하나님이 살아계시다면 왜 우리가 사는 세상에 이렇게 불법이 많이 일어나는 걸까? 왜 서로 이렇게 싸우는 걸까? 이해하기 힘듭니다. Почему, Господь, если ты там все видишь, почему ты допустил так, что очень много нарушений законов? 그러나 하나님은 나의 인생을 손에 쥐고 계신 것처럼 이 세상의 모든 역사를 손에 쥐고 계시다는 걸 믿으시기 바랍니다. Мы желаем вам верить, чтобы вы также верили, так как ваша жизнь находится в руках Божьих, то все, что происходит, все, что в этом мире происходит, оно все находится в руках Божьих. 하나님은 이 세상을 통해서 무슨 일을 하려고 하실까요? Что хочет сделать Господь через все это? Что в результате? 이 세상을 어떻게 하시려고 계속 이렇게 안 좋은 일이 일어나는 걸 그냥 놔두실까요? Почему Господь допускает эти нехорошие дела, войны и так далее? Чтобы что сделать на земле? 한번 다시 다니엘서로 돌아가 봅시다. 4장 17절로 다시 돌아가 볼게요. Откройте, посмотрим 14 стих. 14절이 되겠죠? 14 стих посмотрим. 아니요. 감시자가 하는 말이죠. 천사가 하는 말이에요. 말하기를 뒷부분으로 보십시오. 이는 지극히 높으신 하나님께서 인간 나라를 다스리시며 그가 원하는 사람에게 그 나라를 주시며 가장 낮은 사람을 그 위에 세우는 것을 모든 사람들로 알게 하려는 것이었다. Дабы знали живущие, что Всевышний владычествует над царством человеческим и дает его кому хочет, и поставляет над ним уничиженного между людьми. 오늘 설교 제목이 뭐였어요? Сегодня какая тема была проповеди? 자신의 뜻대로 나라를 주시는 하나님. Господь Бог дает по своей воле управлять страной тому, кому Он дает. 하나님께서는 인간 나라를 다스리십니다. Господь господствует над всем миром. 그리고 더 중요한 것은 그가 원하는 사람에게 그의 나라, 그 나라를, 인간의 나라를 주십니다. Но Он дает царствование тому, кому Он изберет. 다시 한번 17절을 잘 보세요. 누구에게 준다고 해요? То есть кому Он дает? 하나님이 원하는 사람에게 준다고 했는데 그 하나님이 원하는 사람이 누구예요? Кто тот, кому дает Господь царствовать над 어떤 страной? 사람? Кто это? 가장 낮은 사람. Самому низкому, самому, 지금- что написано? Самому уничиженный между людьми. 지금 느부갓네살 왕은 어떤 왕이에요? 낮은 사람이에요? 높은 Вот, 사람이에요? например, царь Навуходоносор, он какой? Самый высокий или самый низкий? 겸손한 사람이에요? Самый 교만한 사람이에요? могущественный или он самый слабый над миром, когда он правит всем миром? 한번 4장 37절을 보십시오. 34절. 37절. 제일 끝에 보면 34 стих, самый последний, посмотрите. 느부갓네살 왕이 깨닫고 나서 하는 말이 뭐냐면 제일 마지막 절에 하나님은 교만한 사람을 낮추신다. Написано, что в конце написано: Господь силен смирить ходящих гордо. 하나님께서는 교만했던 느부갓네살 왕, 내가 세상을 다 다스린다라고 내 힘으로 다스린다고 확신했던 그 교만한 느부갓네살 왕을 잘라서 낮춰버리십니다. То есть, когда Навуходоносор стал гордиться собой, помните, и расхаживать, и говорить, что это я, и эту гордость Бог смирил через эти 7 лет. 그리고 이제 느부갓네살 왕은 이제 겸손해졌어요. 이게 내 맘대로 И 안 царь 되는 Навуходоносор какой стал? Он свою гордыню смирил и стал вот среди животных. 낮아지니까 하나님께서 그 나라를 다시 줍니다. И когда он смирился и стал скромным, стал понимать, что все дает Господь, он снова дал ему в руки господство страны. 그럼 그 다음 나라는 누구에게 주겠습니까? 그 다음 바벨론 다음의 나라는 누구에게 주겠어요? 하나님은? И тогда кому в следующий раз даст господствование над этой страной Вавилонской? 하나님은 уже? 낮은 자에게 주기를 원하십니다. И кому он хочет дать? Более не гордому, а более 근데 바벨론 смиренному. 다음의 왕을 보니까 또 교만한 왕이 또 다른 나라를 맡았어요. Но получилось так, что опять после Навуходоносора пришел опять гордый такой царь. 그 다른 나라는요. 그 다음에 따라오는 나라는 누구에게 Следующее 줍니까? опять кому было дано? 하나님께서는 다시 앞에 있는 왕을 И он опять 끝내시고 다른 나라를 세워서 다른 왕에게 주십니다. сменил царя и опять дал другому царствование. 그 역사가 계속돼 왔죠. 계속. И историю, если посмотреть, там постоянно на меня. 나라가 영원할 것 같은데 나라는 계속해서 망하고 새로운 나라가 생깁니다. Каждый раз кажется, что это царство будет вечно, но царство постоянно оно менялось и менялось. 지금 이 세상에서 가장 강한 나라는 어느 나라예요? И сейчас самая сильная страна, это какая страна? Какая страна Россия. самая сильная? Россия. Россия самая сильная и Россия, могущественная. Сейчас какая? Или Америка? 미국은 누가 다스리고 있습니까? Кто сейчас правит Трамп Америкой? Трамп, да? 러시아는 누가 다스리고 А 있습니까? кто управляет Россией?
Путин. 중국은 누가 다스리고 있습니까? А Китаем кто? Оля. 하나님께서 그 모든 왕들을 정하십니다. Господь всех, 이 поставляет всех 나라를 этих, 누구에게 주시를 하나님께서 정하십니다. выбирает всех этих царей Господь Бог. 그리고 그 왕이 교만할 때는 어떻게 해요? И когда они начинают гордиться, Господь что делает? Он 그리고 다른 убирает 왕을 их 세우십니다. и ставит других царей. 그래서 하나님께서 계속하고 계십니다. И поэтому Он всегда господствует. 언제까지 Всегда 그 일을 계속 управляет. 하십니까, 하나님은? И сколько постоянно 하나님, управлять? 우리는 이렇게 말하고 싶어요. 하나님, 아시잖아요. 어떤 왕이 생겨도 지금 박근혜가 욕먹고 문재인 대통령이 왔습니다. Вот была Пак Кын Хе, теперь Мун да, стали президентом. 문재인 대통령은 완벽한 대통령입니까? Как вы думаете, вот этот сейчас президент, он совершенный президент, идеальный, да, президент? 때가 되면 다른 왕이 또 세워질 겁니다. Время придет, и его тоже снимут и поставят другого, правильно, 우리는 президент? 이렇게 말해요. 하나님, 어떤 왕이 세워져도 완벽한 나라는 될 수 없는 거 하나님이 아시잖아요. Господь, ты же знаешь, какого ты бы президента не поставил, не бывает идеальных президентов. 근데 왜 계속해서 왕은 바꾸고 나라는 바뀌어가는데 왜 하나님 완벽한 나라는 왜 안 옵니까? Господь, 말하고 почему ты не делаешь такого, чтобы было идеальное царство и идеальный президент? 하나님의 계획은 무엇입니까? Какой план у царя? у 언제까지 Бога? 우리는 나쁜 왕 밑에서 힘들어 해야 됩니까? До каких пор мы должны терпеть президента несовершенного? До каких пор все это будет? 좋은 왕이 와서 이제 비자 걱정 없이 그냥 우린 다 같이 가족이다. 이게 법을 만들어주면 얼마나 좋아요. Как будет хорошо, если Типа она будет типа президент, который скажет, не обязательно вам визу, живите без виз, тут все пульповщики, все живите, и каждому даст по квартире. Это будет хороший президент. 하나님께서는 그것을 계획하고 계십니다. У Господа есть план. 그 나라는 누가 맡아야 돼요? Кто должен управлять этой страной? 가장 낮은 사람이. Самый низкий, 누가 가장 낮은 смиренный. 사람이에요? А кто есть самый смиренный? 누가 가장 낮은 Кто 사람이에요? самый смиренный? 가장 높은 곳에서 스스로 내려오신 한 분이 계십니다. Только один, который с самой высоты спустился на самый низ. 그분은 이 세상을 창조하셨는데 모든 것을 다 버리고 이 땅에 사람처럼 내려오셨습니다. Это тот, кто бросил все и спустился к нам вниз сюда. 그리고 그분은 자신의 백성들을 사랑해서 백성들을 대신해서 십자가에 죽으셨습니다. И тот, который ради нас, ради наших грехов, умер на кресте. 하나님은 약속하셨습니다. 내가 내 나라를 가장 낮은 자에게 주겠다. И Господь сказал, что я дам свою страну, я дам свое царство самым уничиженным. 많은 왕들이 스스로 겸손해지고 낮아지는 것 같지만 예수님처럼 낮아진 사람은 없습니다. Есть много царей, которые смирили свою гордыню, да? Но так, как это сделал Иисус, не было никого. 하나님은 이것을 결정하셨습니다. У Господа был на это, Он решил так, Господь. 하나님의 완벽한 나라를 반드시 만드실 것입니다. И Господь обязательно сделает свое царство. 여러분들이 그 하나님의 나라에 들어가는 것을 기뻐하시기 바랍니다. Мы желаем, чтобы вы радовались, когда вы находитесь в этом царстве. 우리는 어떻게 하나님의 나라에 들어갈 수 있습니까? Как мы можем попасть в это царство 어떤 Божие? 비자를 준비해야 됩니까? Какую нужно визу приготовить, чтобы попасть в царство Божие? 시민권을 받으려면 얼마나 돈이 많이 있어야 Сколько 됩니까? нужно денег, чтобы попасть в это царство Божие? 하나님의 나라는 오직 예수님을 믿음으로 들어갑니다. В царство Божие вы можете попасть через веру в Иисуса Христа. 하나님의 가장 완벽한 나라, Царство Божие – это совершенно идеальное царство. 슬픔과 걱정이 없는 나라, Это то царство, где нет тревог, где нет грусти. 아픈 것이 없는 나라. Это где нет болезней. 하나님께서 그것을 계획하시고 반드시 이루십니다. Господь запланировал это, и это обязательно 그 будет. 나라의 왕은 예수님이 되실 것입니다. И Господь того царства есть 예수님은 Иисус 가장 Христос. 겸손한 왕이십니다. Иисус Христос есть тот самый скромный, смиренный. 예수님은 여러분들을 죽기까지 사랑하신 왕이십니다. И Иисус, Он вас любит до самой смерти. 우리는 그 나라에 들어가기를 소망합니다. Мы желаем, чтобы мы попали все в это царство. 이 시간 같이 기도하도록 하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님, 나에게 하나님 나라에 대한 소망으로 가득 찰 수 있도록 도와주세요. Господь, дай мне надежду на то, что я обязательно попаду в царство Иисуса 그래서 Христа. 그 소망 때문에 내가 지금 이 세상에서 겪고 있는 어려움들을 이겨낼 수 있는 힘을 갖게 해주세요. Господь, так как я буду иметь эту надежду и имею ее, дай мне силы сейчас бороться с трудностями, которые я имею в этом мире. 네, 함께 기도하겠습니다. Давайте помолимся.
살아계신 하나님.